є об'єктивні дані щодо там можливості. Значить, що в разі, якщо особисто зобов'язаний суд не знайде підставним, то просить він е, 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 ну, особисто по руку. Захарова Євгена Єхимовича є таке. <говорити> я, я суду стати поручителем. Тобто я хочу взяти на поруки. Ну я, в общем-то, чесно говоря, у мене великі сумніви, що суд на даному етапі піде на це. Сейчас идут активные следственные действия, Когда э, жена погибла, он был совершенно черный ходил был очень подавлен и искал э, всю э, информацию о том, кто это сделал, почему и как и, и нашел что-то между прочим. Он утверждает, что их расстреляли э, по заказу определенная часть российского спецназа с Урала из Уфы. Вот. Э, ну это все надо проверить, и когда он принес заявление о преступлении, об убийстве жены, его забрали вместе с заявлением, что он был в розыске с 3 марта, Розыск выглядит в данном случае смешно. Он работал у нас на нашем сайте, печатал тексты, видео. И найти его ничего не стоило, на самом деле, если кто-то захотел. И он мне говорил, что я не верю в то, что Айдар делает то же самое, что сепаратисты. Я никогда не соглашусь с тем, что они зверски пытали какого-то человека, которого можно было на кого-то обменять из айдаровцев, которого можно было получить какие-то ценные показания. Он протестовал против этого в первую очередь. Он считал, что это недопустимо, невзирая ни на войну, ни на какие какие-то там обстоятельства. У него был жесткий конфликт с Мельничуком, и только вмешательство родных, насколько я знаю, его пожилой мамы, там, его живым чудом оттуда достали, потому что ну, военная ситуация, да, его могли сделать с ним все что угодно. Я считаю, что он просто стал заложником этой политической разборки, которая сейчас присутствует против Мельничука, потому что Юра попадает под классическое вот, там, определение обиженного человека. И, и, ну, если он обижен, значит, из него можно выжать какие-то показания на Мельничука. Апелятивно розы пораются на месте суду, хвалы, и клопотания, захисника, дейнеки, Виктория Михайловна, ведь классы розы справи, Забезпечення, обеспечения забезпечення доставки в судове заседания Гукова Юра Александровича. Надеемся. Ну потому что дело белыми нитками по факту сшито. То есть как бы та статья, которому инкриминируется, как бы ну по факту не, не подходит к тому преступлению, которое допустим было совершено. Как бы, никакого задержания человека не было, никакого грабежа не было. То есть ну, как, как минимум мы рассчитываем на переквалификацию. oh is it